Не знаю, кому первым пришла в голову идея ввести в России продолжительные январские каникулы, но согласитесь, идея замечательная. В этот январский мини-отпуск можно и отдохнуть от трудовых будней, и переделать кучу дел, и, что самое главное, собраться всей семьей. Сходить, например, вместе в снежный городок, покататься на лыжах или коньках, или провести вечер у камина, что и сделали герои нашей сегодняшней программы. Дорогие телезрители, знакомьтесь, сегодня у нас в гостях замечательная прокопьевская семья Лазаревых. Алексей, мастер смены завода «Новотранс», Светлана, врач-невролог областной клинической ортопедо-хирургической больницы восстановительного лечения и их очаровательные дочки Анастасия и Ксения. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, любит ли семья Лазаревых новогодние каникулы? Конечно. Мы очень часто куда-то выбираемся на них. Ну, также просто проводим уютные вечера, заворачиваясь в плед, смотря кино. Раздвигая большой-большой диван, выбирая по интернету какие-нибудь семейные комедии. Правда? Вы любите такой семейный просмотр, да? Еще мы любим с детьми уединяться под елочкой, включать свет и какие-то тайны свои рассказывать. Мы фантазируем о будущем под лампочками. Как здорово, как интересно. Именно вот в этой новогодней атмосфере, да, под елкой, и много о том, что говорите, загадываете, сбывается. Все, что желаешь, это, наверное, маленькие постановки цели. И когда этого сильно хочется, желание обязательно сбывается. Тем более в новогоднюю ночь, да, когда вот такая Дед Мороз. волшебная ночь. А коллективный просмотр фильмов. Есть какие-то любимые фильмы, которые пересматриваете часто? Да? Ну-ка расскажи, У Ксюша. меня любимое кино – это «Елки», где там собачки. Ну, я с легким паром люблю. Фильм сколько уже идет, все равно мы все его смотрим. Ну, мы в основном, наверное, смотрим все комедии, которые интересные такие. Вот веселые. Главное было бы, чтобы было весело. Легко и празднично. Да. А вообще часто получается вот проводить время вместе? Или новогодние каникулы – это вот такое большое исключение? Мы стараемся, конечно, все равно выходные сделать выходными. Поиграть дома, в ходилки-бродилки, в прятки, там что-нибудь порисовать, полепить, поболтать, поваляться. Но не всегда это удается в той степени, сколько нам бы хотелось. И, конечно, новогодние праздники для нас отдушина. А Новый год вообще вы дома отмечаете? Это наша традиция. Мы стараемся никуда не выезжать, но почему-то вот мы решили это более комфортно. Для нас такая идиллия у нас. Мы делимся сокровенными желаниями, потом мы идем салют пускаем, смотрим на салют, возвращаемся, а у нас дома Подарки. Дед Мороз приходит, пока Да. вы ходите салют, да? Запускать. И еще иногда Дедушка Мороз, когда приходит, он нам или уменьшает мандаринки, или их съедает Вот и оставляет следы. Ну, правильно, путь долгий, всех ребятишек пока обойди, да, проголодается и съест все мандаринки. Ксюша, а ты писала в этом году Деду Морозу письмо с пожеланиями? Да. Писала? Ну, секрет или нет? Что ты ему заказала, Деду Морозу принес? Я заказала Биби-бон и заказала костюм Пикачу. Мгм. Чтобы ты в него могла У Насти- нарядиться? У Насти костюм единорога, а у меня костюм будет Пикачу. Ну, понятно, здорово. Настя, а ты пишешь письмо Деду Морозу? Я, когда помогаю Ксюше писать, составлять письмо, мы указываем наши общие успехи и потом подводим итоги года. Ну, позднее указываем обе, что хотим. А родители пишут письмо Деду Морозу? Нет. Не пишут. Взрослые уже, так, Ксюша? Да. А вот вы как-то, девчонки, поздравляете родителей? Обязательно. Да. Расскажите. Мама всегда нам прячет подарки, и нам это очень нравится. То есть вы их ищете, квест у вас Да. такой, да? Да. И
очень хотелось бы сделать приятно родителям также. Да. Поэтому мы что-нибудь придумываем, там, поделки какие-нибудь. Я ищу подарки, хожу. Да. То есть без подарков в вашей семье Никто никто не не знает. остается. Любой праздник, не обязательно так, как у крупника, день рождения, крупный Новый год, да? Нет, любой мелкий праздник, и день мамы, и день папы, и в принципе даже дни рождения собачки мы отмечаем. Месяцы там сколько вот У вас было. член семьи собачка есть, да? Да. Расскажите, что это за собачка? И породы Бигль, а имя у нее Бесси. А она у нас энергичная, никак не сядет батарейка, везде носится, но мы ее очень сильно любим. Еще у нас живет морская свинка Маша. А кто ухаживает за животными, Ксюша? Настя ухаживает за Бесси, я иногда ухаживаю за Машей, корм там насыпаю. Иногда. Ну, все на плечах в основном Насти, да? Потому что это Настины питомцы. А, это Настина желание было, да, завести Да, дом? и собака у нас была. Это настолько трудное, обдуманное, можно сказать, решение в нашей семье, потому что мы понимали всю эту ответственность. Ну, Настя у нас такая девочка, особенно у нас такая молодец, что не поощрить ребенка за ее все труды было как-то нам неудобно перед ней. Мы очень хотели, чтобы ее отметить. И вот на окончание музыкальной школы, за то, что она как бы у нас отличница с 1 класса, мы ее решили вот вознаградить такой любимой собакой, которую она, в принципе, мечтала многие-многие годы. Я понимаю, как сложно совмещать и учебу, и какие-то занятия, и хочется с друзьями встретиться. Если вот о тебе говорить, тут я полный список составила. 8 класс, да, отличница. Музыкальную школу закончила. Вокальная студия «Кружка енот» Да, с 5 лет. с 5 лет. Плюс английская школа, да, английские, занятия английским языком. Тебя вообще родители-то дома когда-нибудь видят? Ну, ухожу в школу в 7 часов. Потом, в зависимости от того, какой день, какие дополнительные занятия, сколько уроков в школе, прихожу ближе к полднику. Покушала и опять пошла, да? Да. В основном видимся в разъездах, то есть либо если есть время у мамы, либо есть время у меня, то есть стараемся подвозить. чтобы- Тут и пообщались на ходу, да? Да, именно. Ну, я хочу маленькую ремарку внести. Она, наверное, у меня маленькая фея, потому что я не понимаю, как она между этим всем, она у меня успевает очень сильно мне помогать по дому. Она у меня делает все. Мне все всегда удивляются. Я знаю, что у меня кухня будет в порядке, если я что-то не успеваю. Она мне блинчики постряпает, и за садик сбегает, и за Ксюшей приглянет, и собачку выгулит, и пол помоет, и приберется. Светлана, поделитесь секретами воспитания. Поделитесь. Наверное, многие Я не родители знаю. хотят услышать. Я не знаю, в чем секрет. Это вот такой, наверное, у меня сказочный ребенок волшебный, которым я очень сильно горжусь, по-настоящему горжусь. Я надеюсь, что у меня маленькая Ксюша тоже будет такой подрастать. Ксюша-то тоже не отстает. Ксюша тоже куда ты на танцы ходишь? Да, тут. На танцы здесь ходишь, да? Дошкаленок еще ходишь? Да. И еще и у мамы успеваешь выступать на праздниках, да? Да. В трамбольнице, да? Артисткой будешь? Я в будущем вырасту, когда вначале выступлю на большой сцене, а потом буду ветеринаром. Чтобы все успеть. Молодец, планы грандиозные. Настя, а ты как-то такое разностороннее, у тебя разностороннее увлечение, ты как-то планируешь уже профессиональную дальнейшую деятельность свою? Приблизительно, да. Было очень сложно выбирать, потому что очень много чего интересует в этой жизни. Но в будущем хочу я быть юристом. Родители одобряете? Мы одобряем Её любой выбор. ее выбор. А вот если говорить о профессиях родителей, вот, Светлана, вы врач, да, в травматологической больнице, скажите, пожалуйста, почему? Почему медицина? Какие-то предпосылки были? У меня, наверное, своя медицинская судьба, потому что родилась я в День медика, в пересменок.
Вот так. Да. Мама у меня врач с большой буквы, то есть моя опора, на которую я ориентировалась, потом уже став доктором, да. А когда я была маленькая, можно сказать, я какую-то часть детства проводила в стенах областной травматологической больницы. Мама у вас тоже в травматологической больнице, я работала, да. В более старших классах, дежурила с ней, стояла с ней в операционной. У меня мама нейрохирург. Тогда мне было это просто по-детски интересно. Потом это переросло в более такой интерес глубокий. Я уже специализированный химико-биологический класс пошла. Я поступила в 2 города, в 3 разных вуза. Ну, судьба меня все-таки отправила в Кемерово на лечебный факультет. Да. Вот, я окончила 3 года там, но потом я перевелась в Томск. Но я очень рада, что я в своей специальности, потому что на самом деле это мое, я люблю заниматься своим делом, это мое любимое дело. А где познакомились с Алексеем? В школе. Так, вы учились вместе? Да. Мы одноклассники. Ну, это тот самый химико-биологический класс. После праздника 23 февраля, после дискотеки, как-то мы вот друг друга обратили внимание друг на друга. Это уже был выпускной класс? Нет, это был... 10-й. Мы 2 года активно дружили, так сказать. Вот, потом как бы я поступил в Томский государственный университет. Ну, впоследствии вот ездили друг к другу в гости 3 года. Ну и в конечном итоге поженились, и супруга перевелась. Потом Светлана в Перевелась. Томск забрала меня. Да. Мгм. Там мы заканчивали уже высшую школу. То есть 3 года такая любовь на расстоянии Да. получается, да? Проверка чувств. Проверка чувств. Была настоящая проверка чувств. Настя, ты знала об истории своих родителей, да? Мне ее рассказывали много раз, и на самом деле такой приятный пример того, как люди сквозь года могут принести любовь. А вот семья Лазаревых тогда, когда только начиналась, и вот сейчас, чем она изменилась, эта семья? В принципе, это, наверное, не стало другой. Сейчас ответственности больше стало. То есть вот за ребятишек какое-то волнение где-то. Вот, а так-то, в принципе, что, как любили друг друга, так и любим. Мне кажется, она стала более крепкая такая. Когда деток не было, все равно мы были все молоды. Естественно, мы больше времени, конечно, мы тогда вдвоем проводили. С детками, конечно, нам не удается так часто где-то вдвоем встречаться, гулять, но у меня все равно делает сюрприз меня. Кстати, романтика-то сохранилась. Романтика сохранилась, да. Меня даже может в Новый год удивить букетом цветов. Подарок обязательно, но вот цветы несколько раз были в разные года. Это было очень оригинально в Новый год. Неожиданно. Романтик в душе, Алексей? Наверное. Наверное. Когда есть чувство, да, Ну, хочется что, что-то охота, делать. чтобы делать людям приятно, делать своим любимым людям приятно. То есть здесь я говорю не только про ребятишек, а вообще про себя. А как вам вообще вот в этом женском обществе живется одному мужчине? Весело. Весело? Как по-другому с ними можно жить. Ну, наверное, заботой зато окружены с 3 сторон, да? Конечно. В этом плане, как говорят, как сыр в масле. Возвращаясь к профессии, да, вы в Томске учились на кого и как Да. потом судьба повернулась? Учился я на инженера лесного хозяйства. Впоследствии так получилось, что ушел в науку, закончил аспирантуру, Томский институт леса имени Сукачева. Потом уже сюда перевелись, и пришлось здесь уже работать не по специальности, то есть ушел на предприятие, машиностроение. То есть на тот период это один трансмаш был, ремонт горно-шахтного года. Ну, то есть то, что в нашем городе востребовано, да. Прошел президентскую программу, закончил. Ну, это позволило мне чуть-чуть свое дело открыть. Папа на работе начальника, в семье тоже? Он у нас глава семьи, не начальник. У нас глава семьи, на которую он может всегда положиться. А я такая маленькая шея, которая иногда поворачивает туда, куда нужно. Вот, но он у нас наша опора. Как папа скажет, у нас последнее слово всегда за папой. Всегда за папу. Ну, решение в любом случае, конечно, обсуждается. Решение мы всегда. Такого нету, чтобы Всегда, прям да. это Мы пытаемся понять друг друга, кому что нужно. Мы любим разговаривать. Если какие-то планы у нас что-то, мы садимся, обсуждаем, кто за, кто против. Если
на красную дорожку, на ковер тоже садимся, Мгм. разговариваем, обсуждаем, что где у кого не так, чтобы посоветовать. Я вот сейчас слушаю вас и понимаю, почему такие дети-то вырастают у вас в семье. Во-первых, очень умные, образованные родители. Плюс вот это общение, которого сейчас во многих семьях нет. Вот без чего семья Ну, а если ваша не нет, может тогда что еще существовать? поставить можно? Только это, только близкие отношения, то есть опираться только друг на друга можно по всему. Деток мы учим, что они одно единое целое у нас. Дружны между собой девчонки. Мы играем, я и книжки читаю, когда есть свободное время. Вот в особенности на каникулах, опять же, вечерами прививаем любовь к чтению. Она у нас теперь уже сама читает иногда, нам читает. Я бы сказала, не иногда, она много читает. То есть ваша семья читающая. Читающая. Особенно Настя у нас очень читающая. Любимый подарок на любой праздник – это книга. И Ксюша у нас, я прихожу устала, она: мама, ты устала? Я говорю: да, пойдем, я тебе почитаю. Она берет книжку, я ложусь, она рядом садится, я иногда даже засыпаю под сказки, которые мне читает Слушай, дочь. все наоборот. Ксюша, ты знаешь, что мама должна сказки читать дочери? Ну вот, раскрыли секрет. Ну, иногда и дочки. Правильно. Тебе нравится маме читать, Да. да? То есть, получается, старшая сестра младшую практически научила читать, да? Ну, можно сказать и так, да. Я хочу сказать Насте спасибо. Она уделяет мне время очень много, играет со мной. Мы с ней всегда договариваемся. Не ругайтесь совсем, Ксюша. Ну, Бывает. да, бывает иногда. Что поругались, все, успокоились, сразу помирились. Приятно, наверное, родителям смотреть на таких детей. Очень. Это Гордость. наша гордость. Настя, ты же уже наверняка вот где-то отношения родителей проецируешь на свою будущую семью. И думаешь, вот я бы хотела, галочку поставила так, чтобы у меня было. А вот так, наверное, нет. Есть какие-то такие моментики? Очень нравится и самой приятно наблюдать, когда папа в выходные дни встает пораньше и готовит что-то на всю семью. Потом усаживает нас за стол, и мы все вместе завтракаем. Есть еще какие-то традиции, вот, которые у вас вот в основу вашей семьи легли? Ну, вот у нас главная новогодняя традиция, это как бы вот у нас мама придумала, мы на елку завязываем ленточки, красные Да. ленточки прям. Это вот они у нас желание. до сих пор висят сейчас на елке, завязанные, то есть на каждую ленточку каждый из членов семьи загадывает свое желание. То есть по 2, по 3 ленточки. Вот эти, мы даже елку когда разбираем, вот, сейчас собирали елку, достаем, и там вот эти вот, и смотрим уже, сбылось это желание или не сбылось у нас. Особенно горят глаза у детей, когда они эти бантики завязывают. Разбивается? Сбываются. А если вот говорить о новогоднем, вот о праздновании Нового года, у вас вот какие-то особенности в праздновании есть? Мы с утра начинаем готовиться, убираем всю квартиру, начинаем готовить какие-то блюда. Обычно мы не сильно заморачиваемся, чтобы все легко и просто было, но в то же время вкусно. Потом садимся, просто разговариваем, ждем Пока музыкантов, пробьют часы. так загадываем желания и идем смотреть салют. Мы всегда провожаем, когда Новый год, мы всегда, каждый из нас, у нас тоже традиция, мы начинаем с папы, потом я, потом ребятишки, обсуждаем, что произошло главное и новое у каждого в этом году. Я понимаю, что вы в семейном кругу обсуждали, что удалось в прошедшем году, что не удалось. Но вот сейчас давайте о хорошем. Вот что у вас особенно получилось в прошлом году? Какие-то, может быть, мечты сбылись? Настенька у нас школу закончила музыкальную. Училась там с 2 класса. Сначала на вокальном отделении, потом перешла на фортепианное. Мы с супругой в прошлом году отдохнули вдвоем, съездили. Правда, для нас это был медовый месяц, можно сказать. А сколько вы лет вместе? 20. 20 лет. Да, это без дружбы школьной. Это С момента в официальном брака, браке, да? Да. Ксюш, а у тебя, скажи, что в прошедшем году было такое, что тебе особенно запомнилось, чему ты особенно рада? Я в Кемерово ездила и там получала грамоты. Ты победила в конкурсе чтецов
Благодаря подготовке опытных специалистов нашего детского сада номер 111 был видеоматериал о Кузбассе, где Ксения читала стихотворение. Мы смотрим с уважением на ваш актерский труд, ведь ваши достижения тепло в дома несут. Там, где идут белазы, опасная дорога. Вот подрастем немного, придем к вам на подмогу. Молодец! И, конечно, я думаю, что самые теплые пожелания от вашей семьи сейчас прозвучат в адрес прокопчан. Дорогие прокопчане, от всей души поздравляю вас с Новым годом. Желаю, чтобы в каждой семье был свой Дед Мороз, который бы исполнял ваши желания. Желаю добиться вам успехов во всем, чего вы хотите. Чтобы все хорошо было у вас и ваших близких. Успехов, процветания, хорошего жизненного пути в этом году. Чтобы все, что задумалось, сбывалось. Чтобы никогда не встречалось разочарования. Всем добрых благ и, главное, здоровья. С Новым годом! Увы, но новогодние каникулы скоротечны, так что не откладывайте на завтра то, что можно сделать сегодня. Проводите время с пользой в кругу родных и близких. И не забудьте 7 января в это же время включить наш канал. Буду с нетерпением ждать встречи. Парк-отель «Аврора» приглашает за яркими впечатлениями от зимнего отдыха. Гостиница, ресторан, лобби-бар, боулинг, бильярд, тренажерный зал и аквацентр. Путевка выходного дня на 2 суток всего за 8600 рублей. Дети до 9 лет бесплатно. Номера категории «Стандарт». Трехразовое питание. Час посещения аквацентра в подарок. Веселее вместе в одном месте. Звоните 61 97 91.